древнееврейская. Доброе утро, дамы и господа. Пацаны. Вообще, ребята. Вам нет цены. Сегодня прекрасное морозное утро. И мы собираемся на работу. Приветствую каждого, кто зашел на данный канал. Следовательно, вы рукастые. И вам нравится наше творчество. Вам нравится чему-то учиться. Вам нравится чего-то созидать. Кто еще до сих пор не понял, меня зовут Артем. И вы на канале Печки-лавочки. Так, машина почти загружена. Максик, привет. Привет. Лешка, привет. Пацаны готовы. Машина почти вся затарена. Осталось небольшие мелочевки позакидывать. Самая главная еда. Конечно, это самое. Да, инструмент не нужен. Сегодня первый такой полно загруженный рейс для нашей машинки. Все позакидывали, все, что возможно закинуть. В сегодняшнем ролике вы увидите следующее. Первое — это затарка на магазине. Выбор нужного для нас литья, выбор нужных плит, выбор нужного материала для кладки, кирпича и всего остального. Второе, что покажем в этом ролике, это как подготавливается кирпич вообще к кладке печи. Первоначально его это обрезка, шлифовка, доводка. Все это будет именно в этом ролике. Также в этом ролике увидите, как правильно крепятся дверцы, как лучше их закрепить надежнее, чтобы у него точно не вывалились, точно не выпали и точно не разболтались. Поэтому вот эти вот небольшие 3 момента, как минимум, сегодня в данном ролике мы рассмотрим. Поэтому в этом ролике вы все это увидите. Всем желаю мира и добра. Поехали. Итак, первое место нашей основки — это магазин про печки. Про этот магазин я уже... точно там. Про этот магазин уже снимал отдельный ролик. Закупаемся мы в основном здесь. Здесь хороший персонал, хорошие материалы. Короче, сейчас все сами увидите. Димон! Я тут! Здорово! О, привет! Пойдем, Пойдем, рассказывай, что тебе хочешь? Димас, мне надо литье, кирпич, короче, все к печке. И все самое лучшее. А все самое лучшее к печке вы можете приобрести по адресу. Переулок Промышленный 8, магазин про Печкин. Лучше Ждем запомнить вас. и записать. Все. Максим, конфеты. Конечно. И на халяву. Мне дверку можно печную на халяву? Уже был ролик по данному магазину. Ссылку я вот здесь, либо вот здесь поставлю. Скорее всего, даже вот здесь, наверное. Ссылка будет здесь. Там уже был обзор. Закупаемся в основном здесь. Поэтому пока делаем закупку, Макс может показать еще раз магазин. Так, медленно сказать. Кстати, покажи опять разницу на кирпичи. Какие кирпичи есть. Вот лады, стоимостью покажи. Так, рассмотрите. Алло. А ты скоро будешь? Рассказывай, Да, там, тут. какой кирпич, стоимость, чтобы люди понимали. А тут и так все видно. Ты потом сам озвучишь. Да он мне уже Я не умею озвучивать. Вот это Витебске. Вот красота какая. Ребята, бизнес идет. 12 айфоны, так это нормально. Живем. Живем. Давай, либо что еще там знаешь. Он смотрит. Что? Рассказать. Поехали. Кирпич Витебский. 660. Нет, ну, давай 700. Карнизики. Кирпич шамотный. Боровичи. 8. 30. Кстати, пока делаем заявку, подошел человек, говорит, что там морда твоя знакомая, оказывается, наш подписчик. Как зовут вообще? Анатолий, тоже печник, оказывается, мой подписчик, видите? Все встречаемся здесь, в одном месте, это хороший центр. Ну, можно с кругленько. Ну, зачем ты углубляешь? 10 этих, 10. А это не наш профиль.
В смысле? Это... Нам так больше нравится. Мы делаем из полукруглого. Мы делаем Вова, смотри, поглядите как. мы из полукруглого делаем. Ну проще. А тебе 2 пиля, бляха, попробуй. Ну, так зато красота. А тут что, не красота, вот Ну, так всё. вот смотрите, я вам сейчас покажу. Вот Витебский завод, они собираются выпускать, они как бы уже линейку открыли. Краски, в смысле? Ну вот. А, видите? вот такой. То бишь, они уже сразу А. будут его делать. Потому что нарушается структура, бля, когда ты отпидываешь. Он же Ничего сразу, зато вид. И внутренняя текстура кирпича раскрывается, а после лака она пропитывается и такими вкраплениями получается. Вот. А сейчас он уже выпустили так... линейку. Я знаю, когда отпилишь, там крепления получаются, Вот. видно они. Ну, видно, ну поэтому мы функционируем, где большие Сколько тебе? выпускают. Два пильщика. Вот мои 2 бригады, это ж мои хлопцы. Я видел, что Так что вот, Просто где вот встретились. так я комментарии не писал никогда. Надо Ну, писать, надо писать. Так вот, просто смотрю. Есть что у нас поучиться чему или нема? Или мы ламу? Ну я с водом перекрываю. Я А, вы домиком? не домик, у меня аркой. А, арочкой. Ну это на И большом потом расстоянии. скрепляю это. Почему расстояние? Мне 77, если печка, ну, 77, Ну. например, на метр. Понял, так Ну. метр, так 77. Футировка. И с водом я беру кирпич этот вот. А, так вы берете сразу длинновой. Ну, а зачем? Ну, правильно, зачем? А мы деньги заказчика экономим, мы сами вырезаем клины. Какая сила это стоит 2,90 и 3,20? Зачем? Вот, вот. он, Ну, кирпич. вот. Вот. Ну, Ша-8, под ша-8 беру. ну, не знаю. И с водом, а потом еще это, пластины стягиваю, чтобы они не разошлись. Ну, как А бы если можно- размер меняется, можно и- клин Если- тогда... Ну если размеры Я не печи пробовал, меняются. боюсь еще, Ну, можно пока. живот полуарочный. вот Я что- знаю, но я пока не использую его, пока. Почему нет? Положили и забыли. Пока страшновато, мне как-то этим более. Какая разница? И тот шамотный, и тот шамотный. Да, Крепление знаю. мелкое, одинаковое, поэтому можно и таким. Каждый выбирает, как ему лучше, удобнее. Но Не смотрите, совсем от удобно, того, это что вы много перекрыли, времени ну, теряю. вот вы аркой перекрыли, Я оно этим, уже, я сводом. ну я понимаю, ну арка, свод, арка. Да. Ну. Он уже не ремонтно пригоден. Он же не, он будет стоять, бляха. А если растолкнула печку? Все. Я стягиваю с этим, Металл. полосой поверху стягиваю. И нормально все. Вот. Поверх. Что такое полоса? Полоса тоже разогревается. И А поэтому ну я, через кирпич это не я не- стараюсь металл вообще не пихать, мне это как бы не нравится. Так, на чем мы там, на наших овцах? Или что, на каком там? Смесь. Так, с чего же начинается любое строительство, любой печи, любого нашего объекта? Это, конечно, приезд на место, где мы, в принципе, сейчас и находимся. У нас имеется такая вот доминка симпатичная, поэтому сразу идет, начинается, по крайней мере, это разгрузка всего инструмента. Полностью расфаршмачиваем всю машину, все разносим по своим местам и смотрим, где, что, как, зачем, почему. Что-то оставили пока на улице. Столы, станки, те, которые будут прямо на улице резать. Станок-то дямовский еще пока живой. Есть, конечно, нарекания, есть. Все никак я не запилю про него отдельный ролик, но надо будет. Итак, по факту. По факту у нас вот такое вот помещение с пацанами. Квадратура здесь 5 на 8. 40 квадратов. Вот там, где сейчас бьет лазер, у нас будет стоять каминопечь. Каминопечь будет с духовкой, только духовка это будет не металлическая, а будет сделана из шамотных плит. То есть сделаем ее закрытого типа, но с дверкой для вытяжки пара, потому что это дверки эти нужны. Никогда не отлынивайте от работы, а всегда думайте, как отдохнуть. Это правильное решение, потому что любая работа должна даваться с любовью. Правильно, Макс? Конечно, и с едой. Поэтому первым делом это организация своего рабочего места. Чем больше света здесь будет над рабочей зоной, тем лучше. Вот к этому необходимо приходить. Потому что начинается, здесь не вижу, здесь хоть ты фонариком подсвети, хоть ты зажигалкой подсвети, все это неправильно. Рабочее место, свет и все в районе досягаемости, под руками, чтобы все это было. Уровни, станки, машинки, все, что вам необходимо, должно быть под руками. Спрашивали вообще, что мы с собой берем на заказы. Ой, класс, Леша, вообще как-то нравится.
Чтобы сюда бил в спину, нет, может потом его не так придумаем. По мастеркам, мастерок, кельма, как кто называет, не знаю. Где ведерко с мастерками? Как нет? А кто-то заносил. Еще может мы его оставим в гараже? Не, нет, брали. Я думаю, просто... Для пущей уверенности. О, вот просто. Кто-то мне даже сказал, нафига тебе столько? Ну вот, для чего? Может быть какой-то фетиш, но с собой я вожу вот так. Потому что в любой момент какой-то из мастерков может сломаться. Поэтому запас мастерков обязательно. Обязательно с собой вожу одну твердую резину, она реально дубовая, твердая. Я ей не работаю в качестве кладки кирпича. При кирпиче кладки я использую вот подарочный молоточек. Игорек, Макс, еще раз спасибо. Работать им хорошо, но за счет того, что загнуто вот это рубище вниз, в первое время как-то неудобно, потому что со советских оно идет более ровное и рубить удобнее. Здесь необходимо немножко подкручивать руку. Поэтому куча мастерков с собой это обязательно, потому что в любой момент один из них может сломаться и все, хоть ты потом руками ложи. Хотя некоторые говорят, что хорошие печники, хорошие каменщики, ну каменщики ладно нет, печники ложат раствор, намазывают руками. Кому не жалко своих рук, кто делает одну печку в год, Бог бы с вами, можете работать руками. Мы стараемся делать быстро, красиво, качественно, поэтому для этого обязательно количество мастерков. Все, что будет происходить дальше, мы покажем. Как я уже сказал, это будет дверцы, это будет запилка кирпичей, это будет подгонка кирпичей, это будет запиливание углов. Поэтому все потихоньку будем рассказывать, показывать. Пока занимаемся светом и раскладкой всего, что нам необходимо. Ну и следующим этапом это разгрузка машины. Все, что стеклянное, все, что можно побить, сразу же заносится, ну, для своей же безопасности. У нас 4 поддона, а? Ну что значит дизель? Да, дизелек он вытягивает, конечно. Короче, 4 поддона кирпича красного. Силиката сразу взяли на дымоход. Поэтому пока идет непосредственно разгрузка машины. Макс, позжи, у меня аккумулятор сел, где ты? Здорово! Здорово. Придешь 32-го, блядь. Скажи ему, чтоб не выругал. Сейчас я руки мыть буду, блядь. Чего, блядь, смеется он? Лови щуку! Макс, лови щуку! О, блядь. Фу, говнецом-то прет. Вот они, оно счастье контентовское. Да. Все? Все. А куда еще, блядь? Хватит и этого, блядь. Леша, включай! Куда сейчас Подожди! подсечет? Подожди! Что, вылезешь сам? Конечно, вылезу, блядь. Сантехник. Сантехник, ну я, блядь, печник и сантехник. Еще и плиточник. Так надо бы кое ведерком уже для воды нам вообще. Лешка, давай! Леша! Похую там у Леши. Не надо, с чайника полей, пожалуйста, чайник.
Томагавк? Да, нам хватит. Тебе реально говном прет. Так я уже реально в говно залез. Ну не говно, там тухлая вода, блин. С жабами. Мертвая вода. Ну, блядь. Начал нахуй приключения ебучие, блядь. Не матюкаться. А где твой Леха вообще? А Леха вообще, он свет крутит, ему пофигу. Максим там по локоть в говне ковыряется. Потому что ключи уронил. Олень. Тут можно было отсюда набрать. Надо. Нельзя, он попросил не набирать. Так все равно я включаю, она тут льется, блин. Да? Значит, он что-то упустил. Так, свет сделали. Сейчас сделаем разметку проема, потому что в этой стене будет высверливаться, выпиливаться, выдалбливаться проем. От верха отступаем 35 сантиметров, поскольку с обратной стороны здесь как бы такой многоуровневые полы получаются. С обратной стороны проходит в стене штраба и электрика, вон она, черный кабель перепоясывает. Поэтому, чтобы его не резануть, когда будем срезать, делаем отметки по лицевым стенкам, чтобы удалять все это. Не, Лешка, эта линия нам не нужна. Нам сейчас нужно от перекрестия сделать в обе стороны. А сколько у нас? 3,5 кило? Да. 3,5. Это 25 на 35. Но. И 12. 80. 87 плюс швы. На 4 шва сантиметр 88,5. 89. Ну давай 89. Вот, значит, пополам 45. 45. Это будет 90. Ну, в принципе, по Но, санту, но. да, 45. Вот отбивайте 45, ставим лазер и бьем. Да нет. Так, поскольку живем мы прямо на объекте, здесь строим. Дом еще не жилой, не отапливаемый. Вот для себя вот такую вот теплицу сделали на все протяжение. Здесь у нас будет наше и спальное место. Он Алексей себе уже... Бля, ну реально у него двушка у него. Ну сам ухватил, я не виноват. У него двухспальная, все как надо. А моя двухспальная дома лежит. У нас здесь свое место, наша спальня, наша едальня. Леша, не рви шторы. Максиму повезло, у него уже готовый матрасик детский. Он его с собой всегда возит. Думает, Такой трудон, еще бы думает, что от матраса дети появляются. Поэтому пока Леша разминает запястные суставы, Максим готовит, подогревает ужин. Я свой уже накачал. На улице темень, так сейчас будем есть и отдыхать. Температура там уже положительная, здесь как бы еще порог идет. Дай, пожалуйста, включить. Вон на микроволновке. Раствор замешан от... Вот это большая, да? Да, нет, средняя. Раствор уже замешан с вечера. Чтобы настоялось одно корыто, пока замешали только. Ну, как бы тут так 4 мешка этого на первый день за глаза. Еще по возможности, что надо было закрыть, укрыли, чтобы не заморать стяжку. Поэтому завтра будем вот здесь вот, как я уже показывал, вырезаться, делать отверстие под наш проем печи. Курочка. Что, Леша? А как ты... О, упрел! Ходили, блин, а кто-то с клапан, блин, спустил. Это этот Максим. Он открыл клапан специально, чтобы ты помыслал. У него часто клапан открывается.
Так, температура у нас. О, уже 13. Так что все. На этих прекрасных нотах можно, в принципе, завершать. Многие сейчас скажут, нахрен нам эту болботню свою показываешь, ты показывай, как ты печь делаешь, все в том духе. Ребят, сделать печь, это не просто взял и сделал печь. Делается печь, это наша жизнь, это все время, которое мы тратим на эту печку. Поэтому я могу в нон-стопе показывать, но потом возникает много вопросов. Расскажи про то, расскажи про это. Поэтому максимально рассказываю вам о всем том, что вы задаете, в принципе, в комментариях. Все ваши вопросы я вот как раз таки пытаюсь озвучить. Интересная штука, удобная, ей бы еще научиться работать, да, Макс? Да. Да. Все, всем, короче, до завтра. Завтра тяжелый день. Завтра будем резать, бомбить, ломать, крушить, пылить. А сегодня есть и спать. Да, прошу прощения, кто еще не знает, хочу моих напарников представить. Это Максик, Привет. главный по резке, главный по обработке. Это Лёша тоже главный подсолнух. А это Лешка, главный... Заместитель главного О, он сам представился. Главное, что зовут его Алексей. А меня зовут Артем. Не Максим, не как там Слава, Паша. Артем я, Артем. То вечно занят. Звонили Максим. Да постоянно то Паша, то Максим, то еще что. Ну ладно, ты что же имена путаешь? Да, я всегда... И еще одна убедительная просьба, пожалуйста. Если не трудно, чтобы потом не задавать вопросов, а что там было, а что там было, вы часто пропускаете ролики. Поэтому где-то вот снизу есть колокольчик, его нужно нажать, поставить уведомления все. Это одна из первых таких, чтобы не пропускать ролики. Второе. Я не озвучиваю стоимости своих работ в комментариях, потому что мы живем в Беларуси. Дальше объяснять, я думаю, нет никакого смысла. И третье. Если у вас есть какие-то вопросы, конкретно печей, заказов, звоните, пожалуйста, вот с 8 до 9 вечера. Это самое оптимальное такое время, потому что все остальное время мы в пыли, в грязи, в глине, и очень трудно и работать, и снимать для вас ролики, еще при этом отвечать на вопросы. Уважайте, пожалуйста, нас, мы уважаем вас. Так, пока парни занимаются выбиванием, высверливанием этого проема, я сразу начинаю подготавливать угловые кирпичи. Да, в начале ролика вы уже видели, что один из подписчиков, печник, спросил, а зачем вы пилите, если есть закругленные? Конечно, закругленные есть, но люди, которые заказывают наши работы, им нравятся вот такие кирпичи, им нравятся такие углы. Когда завод начнет выпускать именно такой кирпич с такими углами, когда уже будет массово, конечно, мы перестанем, может быть, их резать, мы будем покупать уже готовые кирпичи, но людям больше нравятся именно такие углы, поэтому мы их и делаем. Как они делаются? Делаем мы их банально, вот у нас есть такая машинка такая, Метресеп фирма. Под 45 ставим и, в принципе, режется. Поставили фильтр нулевого сопротивления, чтобы меньше дыма и гари и пыли залетало в сам редуктор. Я говорил, это торцовочка, она с ременным приводом. Почему в данный момент выбрал с ременным? Потому что меньше нагрузки дается на шестерни, на крыльчатку, на все остальное. Именно поэтому выбрали такой. Пилит кирпич, он в принципе неплохо. Поэтому в данный момент я занимаюсь именно нарезкой углов. Пока пацаны заняты там, я занимаюсь здесь. Сразу смотрим, чтобы на лицевой стороне кирпича не было больших сколов, не было трещин, не было ничего такого, что повлияло бы на внешний вид. Вот получает
Получается 10-15 секунд у нас уходит на обрезку одного угла. В данной печи будет 270 угловых кирпичей. Вот, исходя из этого, вы можете прикинуть время, которое будет затрачено непосредственно на обрезку этих углов. После обрезки кирпич попадает уже на стадию снятия фаски, где по всем граням снимается фаска. Если где-то на кирпиче есть маленькие сколы, то фаска их закрывает. Именно поэтому мы и делаем ее. Некоторые говорят, что это глупо, что фаски ушли из моды. Я считаю, что это разговоры лишь для того, чтобы не делать лишнюю работу для ленивых. То есть на заводских кирпичах имеются вот вкрапления, сколы, которые мы, проходя со всех сторон, и будем убирать. Вот как вот эти вот заусенцы, сопли пооставлять. Я не знаю, камера покажет. Здесь куча заусенцев и сопель. Поэтому мы их и снимаем именно уже на нашем кромочнике, на нашем кромочном станке. Снимаем фаску. Поэтому пока я занимаюсь здесь. У ребят уже появилось первое отверстие. Алеша! Сынку, ты где? Нема. Как нема? Я шапку твою видал. Здорово. Первое отверстие уже появилось. Поэтому скоро будем проем полностью выносить. Вот, короче, была стеночка. И нет стеночки. Все, пора кофейка шибануть. Блин, кофейка с радостью. Да, кстати, я ж в курсе, что нас смотрят люди из прекрасной Бразилии. А там классный кофе. Посылочку, может, оформите нам как-нибудь. Хороший такой кофедрина, чтобы мы тут упились. Чтоб еще 5 проемов. Чтоб еще, да, проемчиков 5 мы лупанули. Если будет интересно, я, короче, ссылку на адрес, куда можно кофе высылать, оставлю. Все, короче, проем мы лупанули. С той стороны, Максим, покажи, что получилось. Вроде ровненько, аккуратненько. Всё. Поэтому сейчас, как там называешь, кофе-брейк? Кофе-брейк, да. Так что у нас кофе стоял, как стоял. Из-за уха, из-за уха, из-за уха. Раз. Два. Ё-моё, не там, где надо, лопается. Чуть не ущел. Ну и все. Сейчас все это вынести. Тихо, не падать духом. Сейчас все это вынесем. Небольшую уборочку, чтобы под ногами ничего не было. И продолжаем. Приемный близок. Начинаешь упирать. Так, поскольку место расположения печи мы уже в принципе знаем, нам необходимо выложить первый ряд. Задний ряд будем уже из перепад вылаживать на кладочный раствор цементно-песчаный. Сделаем его по суше.
Обожаю, когда вдохну этой херни. Прям ищем раз 5. Хочу ты печником вспомнить. Он же был... Так, поскольку мы знаем примерное наше расположение печи, а уже точнее даже не примерное, а точное, сейчас будем делать раскладку на сухую, чтобы отбить диагонали, отбить все для нас интересующие размеры. С этого, в принципе, начинается строительство. Это у тебя что? Прямой. Принял. А два угловых где? Прям чайник. Это разнопарки. Вот толстая, вот тонкая. Да, у нас то поюзанные перчатки. Ну, а это еще и избитка есть. Крымчане же вы, получается? Какой-нибудь заказчик алкаш попадется, как наедет на тебя. А мы максимум смотрим. Я понял. Будешь качаться, короче, а потом ты Все предельно. покажешь нам, как монтировать видео. Лехе покажешь. Леху монтирует. Ремонтирует. Леха, он великий ремонтник. Так, поскольку На колени я буду. до отдела авторы отвалимся, бачишь. Взяли вы подарили наколетники хоть раз. Я тебе дала вон мои попозже. Так, поскольку периметр выложен, где опять мой длинный метровый уровень? Он стоит в углу. И не хата, блядь, а бермудский треугольник. Вот. Как только выложили на сухую периметр, находите самую высшую точку. С нее начинаете кладку. Прикинь, кстати, ложу по карману, чтобы найти монету. Знаешь, что нашел? Что ты как Буратино трёскал. Знаешь, что нашел? Вражеское ело. Представляешь? Подготавливаем монетку. Пусть знают в будущем, чем мы расплачивались за хлеб. И начинаем кладку с высшей точки. Растворчик уже устоялся, слава богу. Здесь никакого гидроизола мы не ложим. Поскольку сухая стяжка, теплые полы, здесь влаги браться по сути неоткуда. Поэтому высшая точка, минимальный слой. Первый кирпич пошел.
Так, смотрите, как мы крепим дверцы. Засверливаются отверстия под гвоздики. В дверях просверливаются новые отверстия, конкретно тоже под гвоздики, потому что нам необходимо сместить их подальше, чтобы они были не с краю кирпича. И дальше просто гвоздик вставляется в свое посадочное, чуть-чуть подбивается, все. Отсюда дверца уже не вылетит сама по себе, ни в коем случае. Достать ее, да, можно, вы гвоздики подоставали, дверь выняли и приподняли, на себя вытянули. Но вот так она уже не вывалится, не расшатается. Это считается, я, по крайней мере, так считаю, это надежное крепление, которому можно доверять, которое точно не разболтается и которое 100% будет выполнять свою функцию. Обвязывать проволокой, как некоторые, ну, я думаю, что не особо правильно. Может быть, это где-то и надежно, но насчет правильности не знаю. Поэтому низ дверцы крепится вот так. Я вот это единственное, что могу посоветовать, да, наверное, вот так делайте. По крайней мере, низ дверцы крепите на гвозди. Это надежно, оно не вылетит никуда и будет здесь долгие годы.